Талант, я убеждаюсь не только в том, что у нас самые лучшие покупатели, но и самые талантливые, самые маленькие покупатели, жители города Кургана сегодня с нами на празднике в честь открытия магазина Агрофирм Боровская. Для всех, у кого появился вопрос, в честь чего же такой праздник, друзья мои, на один магазин Агрофирм Боровская стало больше, поэтому заходите, посмотрите, как у нас уютно и как у нас вкусненько, потому что сегодня мы проводим бесплатную дегустацию для всех жителей нашего города. И хотелось бы сделать небольшой анонс. Кто-то оставил пакетик, авоську неподалеку с нашим магазином. Поэтому, друзья, если кто-то потерял, пожалуйста, обратитесь в магазин, вашу авоську можно там забрать. Можно забрать пакетик, наверняка он с покупками из нашего фирменного магазина. Потому что если в наш магазин зайдешь, без покупок точно не уйдешь. И я рассказывала о том, что готова дарить сегодня подарки в честь открытия магазина Агрофирм Боровская. Скажите, есть у нас жители, кто готов вот так просто выйти ко мне и получить подарочки? Есть у нас смельчаки? Так, отлично. Парни заряжены побеждать. Вот, здорово. И наши маленькие покупатели есть. Мальчишки, идемте кто-нибудь. Пойдемте, можно втроем? Можно втроем? Так. И все. И это вот все смельчаки, да? И вот еще маленький смельчак. Тогда давайте вместе с вами. Отлично. Друзья мои, все от мал до великие девчонки, веселые тоже с нами. У нас сейчас были классные танцы студии «Танцы Талант». Правда же? Классные. Попробуем станцевать так же вместе весело, как они. Естественно, попробуем легко. Сейчас заиграет песня «Рок-н-ролл». Наверняка каждый из вас умеет танцевать рок-н-ролл. Если не умеете, самое главное правило рок-н-ролла – это танцевать всеми частями тела. Руками, ногами, шариком можно, классной модной шапкой танцевать. Да, девчонки, яркими куртками, волосками. Танцевать можно всем. Да, итак, мы вам поаплодируем, поддержим, правда же, поддержим, чтобы не стеснялись. А вы, пожалуйста, не стесняйтесь, не бойтесь, у нас самые смелые покупатели нашего магазина. И вот кто из вас танцует круче, тому подарю подарок от Агрофирм Боровская. Договорились? Договорились? А кто у нас такой вот здесь стесняется? Иди ко мне поближе, иди, вот сюда, вот, чтобы тебя все видели, молодец, и чтобы я тебя увидела и заметила. Теперь мы ждем громко музыку рок-н-ролл, поаплодируем нашим рок-н-ролльщикам также громко и танцуем рок-н-ролл все вместе. Поехали! Здорово, друзья мои, погодите, если бы я знала, что рок-н-ролл – это ваш профессиональный танец, я бы как-то усложнила немножко задачу. А здесь у нас наш маленький покупатель прям молодец. Если бы не он, бабушка бы точно не вышла и не станцевала так классно рок-н-ролл. Предлагаю немножко усложнить задачу. Скажите, согласны, что профи рок-н-ролльщику нужно как-то усложнить, да, чтобы посложнее было? Потому что вот так сразу не определить победителя. Сейчас мы танцуем так же круто, но у нас не будет танцевать одна часть тела. У нас не танцуют руки. Ноги танцуют, классная шапка танцует, шарики танцуют, шикарное пальто танцует, девочки, куртки и волосы танцуют. Не танцуют руки. Рок-н-ролл без рук. Попробуем? Попробуем. Мы вас, конечно же, поддержим, смельчаков, рок-н-ролльщиков, громко на музыку. И мы танцуем рок-н-ролл впервые вот здесь и без рук. Поехали. Здорово, молодцы! А можно я вот прямо совсем сложный рок-н-ролл попрошу вас танцевать? Можно? Нет, у нас руки не танцуют, ноги не танцуют, волосы не танцуют, пальто шикарное сдерживает, оно тоже не танцует, танцует только лицо, рок-н-ролл мимикой. Попробуем станцевать? Попробуем?
Здорово, друзья мои, давайте поаплодируем нашим профи-рок-н-ролльщикам. Вы знаете, мне очень сложно было выбрать победителей, но тем, кто не победил, пожалуйста, не обижайтесь. Будут еще конкурсы, я подарки подарю. И в первую очередь я хочу попросить девчонок принести мне 2 подарочка для наших маленькой и взрослой покупателей. Девочки, стойте, стойте, рано, 2. И еще у нас парни, которые сегодня приняли участие во всевозможных конкурсах, но еще не получили подарки. Вот эти 2 мальчика, им тоже подарку можно? 3? Нет, этот мальчик молчал. Он первый раз молчал. Вот давай, если выйдешь ко мне еще раз на конкурс, сразу подарок. Вы договорились? Дай 5. Вот молодцы. Ждем 4 подарка и громкие аплодисменты всем рок-н-ролльщикам. Спасибо вам большое за ваши танцы. Танцы действительно шикарные. Надеюсь, что вы немножко разогрелись в эту летнюю погоду, потанцевали. Внучок молодец. Вот, девчонки, спасибо. Спасибо большое. Вам подарочка. Вкуснейшие колбаски от Боровская. Здорово, рядом с работой. Конечно, наш магазин рядом с работой и рядом с домом. Приходите, будем вам рады. И, девчонки, ждем еще 2 подарочка для моего. Вот наши быстрые девочки-помощницы в шикарном фарточке от Боровская. Мальчишки, держите вам, чтобы подкрепиться. Вкусные колбаски, которые находятся в пакетике, и фирменная ручка агрофирмы Боровская. Ну а теперь, друзья мои, для всех, кто нас услышал, но еще не в курсе и не знает, от чего же так громко музыка, от чего у нас все танцуют здесь, от чего у нас такое хорошее настроение, мы расскажем. И не устанем об этом рассказывать в течение всего вечера. Праздник в честь того, что в нашем городе Кургане на один фирменный магазин агрофирмы Боровская стало больше. А это ли не праздник? Это ли не счастье, когда замечательная, вкуснейшая продукция находится рядом с домом? А сегодня можно зайти в наш магазин, попробовать бесплатно нашу продукцию, потому что внутри магазина проходит дегустация, и приобрести ее со скидкой 15%. Совсем скоро к нам вернется студия танца «Талант» с шикарными энергичными танцами. Ну а прямо сейчас я видела, точнее, во время конкурса, что среди наших гостей много танцоров собралось, поэтому музыку вам включим погромче, греемся, танцуем, хорошим настроением друг друга заряжаем. Создадим небольшую паузу, чтобы снова ворваться в этот вечер и создать еще один красивый яркий всплеск в честь открытия фирменного магазина агрофирмы Боровская. I'll burn them down. I was stuck in the night, but you drew me out. So I'll take the walls I'm inside, I'll burn them down. 'Cause I still got a fire in me.
кажется, бесконечно. Нам сегодня было хорошо. Этот праздник не подвел, я почти уже ушел. И тут она выходит на танцпол. Ну почему я просто не пошел домой? Зачем сказал я, что сегодня холостой? Я танцевал так, как не снилось никому. Я не пойму, ну почему? И закружилась вокруг ответите. Ничего уже не помню, извините. Только помню голос. Зацепила меня, оцепила меня, до порога довела, а любви не дала. Зацепила меня, соблазнила меня, до порога довела, а любви не дала. Зацепила меня. Громче крики, громче звуки, поднимите ваши руки. Эта вечеринка просто класс. Я не знаю, как мне быть, как мне с ней заговорить, а может лучше что-то подарить. Ну почему я просто не пошел домой? Зачем сказал я, что сегодня холостой? Я танцевал так, как не снилось никому. Я не пойму, ну почему? И закружилась вокруг ответите. Ничего уже не помню, извините. Только помню голос. Зацепила меня, оцепила меня. Ну что ж, друзья, я вижу, что у нас уже здесь собрались наши наверняка постоянные гости, постоянные покупатели нашего магазина. И, конечно же, в первую очередь для вас вновь на нашей импровизированной сцене студия танца «Талант». Встречаем студия танца «Талант» для вас от фирменного магазина «Агрофирма Боровская». Зацепила меня, оцепила меня. 자꾸 확인할